Николай Алексеевич Некрасов. Лето. Пародия на большой цикл стихов о лете Фета. 1854 год. Читает Лев Литвинов. Часть первая. Умирает весна, умирает, водворяется жаркое лето, сердит муха, комар сноровляет укусить. Все роскошно одето. Осязательно зреющий колос возвышается вровень с кустами. По росе долетающий голос из лесов словно пахнет грибами. По утрам продолжительны росы, а к полудню жары чрезвычайны. Часть вторая. От шмелей ненавистных лошадки забираются по уши в волны. Вечера соблазнительно сладки и сознательной жаждою полны. Прикликает самец перепелку, дергачи голосят сиповато. Дева тихо роняет иголку и спешит, озираясь куда-то.